Дед хвастается всем. Да, это, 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 от жабы, это комментарии от жабы. Братан, ты еще, ну, жалко, что мы писем не забывали, ты охуел бы вообще. конченый Всем хвастается. Цьому дідові вже пора на тролейбус їздити, а не на спорткарі. Я йому відповів в коментарі. Я скажу, друг. Я би от слушає таких, як ти, я розумію, що надо срочно придумати двох тролейбус братан, щоб амі не пахло в моєму окруженні, довбойоби завіслі іди Гуляй зарабатывай блядь. Блядім, готовася. Маріан е, написав тобі стрьом говорити російською. Серые, это говорят в основном те, чье единственное достоинство в жизни это какое-то там плюс-минус понимание украинской мовы. Может быть, даже он вообще на суржике сам ему режет слух, понял. Мне их жаль. Я могу на иврите с вами поговорить, вы больше поймете, блядь, какая разница на каком языке, блядь. Да я не хочу даже в это лечь, сейчас подумать, что у меня какие-то там, блядь, политические настройки. Да, я их бог вложил на всех дебилов, можете отписываться, если кому-то это режет. Хорошего дня.